безалаберного отношения к себе. Саша сказал, да? Составишь. Я вырежу. Скутер не требует. Всем Всем привет, с вами сервис Моторадков и технологическое чудо под названием Honda Forza. Проблема у него в следующем, что у него раздается стук из вариатора. Сейчас будем искать, разбираться и устранять причину. Поехали. Суть проблемы у нас в следующем. Когда заводишь скутер, и вот этот вот стук непонятный, его хорошо слышно. Как видим, передний вариатор у нас не работает. Он электронный, он должен сдвигать щеки. Он этого не делает. Сейчас уберем ремень, послушаем стук без него. Да, ремень у нас прекрасный. Он давным-давно умер. И он весь такой. Весь в трещинах и весь порванный. Есть даже вообще фатальные. Непонятно, как оно работает, наверное, только на нитке. Ладно, ремень поменяем, не проблема. Сейчас послушаем без ремня вариатор. Да. Вот вам и стук. Получается только на холостом ходу в основном. Будем снимать его и осматривать, что там внутри у нас. Для того, чтобы его снять, нужно открутить здесь два винтика. Здесь стоит площадка с упором. Она снимается. Дальше здесь у нас винт основное крепление. Снимаем его. И все, и весь вариатор выходит в сборе одним узлом. Есть один нюанс. Если у вас все хорошо и исправно работало, не было ошибок по вариатору, не вздумайте, когда сняли вариатор, крутить эти шестерни. Эти шестерни управляются вот этим вот электронным моторчиком, а следит за их шагом вот этот датчик. Если нет соединения с датчиком или с моторчиком, то у вас будет ошибка, и вариатор не будет инициализироваться. И после каждого снятия его нужно обязательно инициализировать. Полезли вы в дроссельную заслонку, полезли вы в вариатор, его нужно инициализировать. Называется вся эта система Honda S-Matic. Суть проблемы у нас в шпонке. Чтобы достать, чтобы добраться до того места, где она стоит, нужно снять вот это вот стопорное кольцо. Сейчас мы его снимем и продолжим. Так, снял я кольцо.
Дальше вот этот узел, сама шестеренка, она снимается вот таким образом. Вот. И вот это все остается вместе. Здесь еще один огромный подшипник. Ну, сейчас они, конечно, все хорошо работают. Вот он мягко крутится, тихо, но он был очень сухой. Все вымыли, смазали. Теперь суть проблемы, истина. Вот наша замечательная втулка. Она вставлена в этот паз. Вот таким вот образом. Перемещение втулки ограничено шпонкой. Но есть одно но. Но заключается в шпоночном пазе. Как видите, он разбит. То есть он должен быть такой же, как верхний. Внизу должно быть так же, как и вверху. Ну, как видим, здесь у нас выбито. Вот шпон-паз. И он у нас разбит. Втулка набила. Как выйти из данного положения? Элементарно. Переворачиваем на 180 градусов и делаем новый шпон-паз. Сразу скажу, что легко это у вас не получится. Не у каждого токаря. Потому что здесь очень серьезный материал. И он просто так не дается. Я не специалист в этих тонкостях, но это слова токаря. Вот. Он сделал новую шпонку. Как видим, она другой формы. Большим количеством материала она будет прилегать. И садится она очень-очень плотно. То есть вот пытаемся ее вставить. Все, никакого люфта нет вообще. Я спрашивал про тепловое расширение. Токарь сказал, что расширяются они все вместе. То есть, соответственно, шпонка в этом пазу будет ходить всегда так, как положено. Ну, собственно, сейчас мы все это дело установим, модифицированное, и посмотрим, что из этого выйдет. Скорее всего, все будет хорошо. Вопрос только, как долго. Шпонку он закалил, соответственно, должно быть это все долго. По плотности материала, опять же, по словам токаря, они сейчас равнозначны. То есть цилиндр и сама шпонка. Ну, посмотрим, что из этого выйдет. Собираем все на силикон, чтобы сквозь эти резинки втулка хорошо прошла. Потом набьем смазкой. Еще один нюанс. Как видите, здесь расстояние меньше до втулки, здесь больше. Тем расстоянием, которым больше, мы вставляем в сторону щеки. Все. Когда вставили, она начинает легко ходить. Теперь выставляем и вставляем шпонку. Шпонку чуть-чуть пришлось шлифануть на шкурке, чтобы она вот так вот легко ходила, потому что ее прям позакусывала. Но она по-прежнему сидит плотно и люфта нет. Ставим. И вот после того, как мы установили новый ремень, все собрали, провели инициализацию. У нас нет никакого стука, все прекрасно. Все работает так, как должно работать. Теперь про инициализацию вариатора. С чем столкнулись лично мы. Смысл в чем? Когда мы включали зажигание, у нас горело F. Это значит ошибка вариатора. Она мигала 3 раза. Это значит код ошибки номер 3. В мануале написано, что код ошибки номер 3 это либо сгорел предохранитель. Сейчас покажу какой. Либо сгорел предохранитель. Вот этот вот. ABS FSR 30.
Либо сгорел моторчик вариатора, который его двигает, либо нет связи с ним у блока ЭБУ. Вот у нас блок ЭБУ, он находится выше вариатора, под боковиной. Соответственно, в принципе, самое главное, что при этом нужно понять и вообще с чем столкнулись мы. Если сейчас вот даже не так, я вам сейчас покажу. Вот сейчас мы включаем зажигание. У нас никакие ошибки не горят, и режимы он позволяет переключать. Сейчас мы ее просто сымитируем. Мы отключим разъем управления и включим зажигание. F мигает 3 раза. Вот эта ошибка была у нас. Соответственно, мы не могли сделать инициализацию вариатора. Как с этим бороться? Мы сняли моторчик управления вариатором, покрутили его руками. Он вращается, немножечко тяжело, но как бы это ощущение за счет магнитов. То есть фактически его ничто не закусывает, и с ним все хорошо. Подали на него 12 вольт, он вращается. Делать это нужно обязательно на снятом моторчике. Далее стали прозванивать в проводку. Мы снимаем вот эту фишку. В ней есть 2 контакта. Эти контакты равносильно контактам вот здесь. Вот один, вот второй. На фишке мозгов. То есть вот эти 2 провода. Когда стали прозванивать щупами, у нас ничего не звонилось. Но когда мы шевелили разъем здесь, мультиметр начинал пищать, то есть появлялся контакт. И только после того, как я разобрал одну и вторую фишку, поджал все контакты, мультиметр стал пищать. В общем, если у вас эти контакты целые, то у вас будет все хорошо. И ЭБУ вариатора сможет произвести инициализацию. Соответственно, он будет видеть мотор, и все будет работать. Еще один важный фактор. Я говорил о том, что нельзя вращать пальцами пластиковые шестеренки управления вариатором. Если все же вы это сделали, или это кто-то сделал до вас, что нужно сделать? Нужно снять сам датчик. Там будет плоский штыречек. В мануале описано, я приложу картинку, вот на картинке видно, да, этот штырек, и он должен стоять именно вот в таком позиционировании. Если вы все собрали, у вас инициализация все равно не проходит, снять опять датчик, вынуть вариатор и руками повращать шестеренку, чтобы повернуть этот штырек на 180 градусов. Возможно, кто-то сбил его до вас. То есть только после того, как датчик сможет видеть свое положение, только после этого у вас будет все работать. Обязательно меняйте фильтр вариатора. От его частоты зависит долговечность вашего ремня. Продувать его можно, конечно, но есть какой-то этому предел. В какой-то момент он настолько становится забитым, что вы его вроде бы продули, а если его достать там через 1000 километров, он опять просто никакой. Новый стоит не так дорого. Вот его номер. Лучше их купить несколько и периодически, проводя обслуживание вариатора, их менять. Один можете продуть, другой поменять. Берем пинцет, вставляем в разъем, ставим, зажимаем клавишу минус, держим ее и включаем зажигание. И на экране загорается 0,1. Вот оно, 0,1. Дальше продолжаем держать минус и поворачиваем газ до упора. Загорается 0,2. Теперь все отпускаем. Все, отпустили. Зажали тормоз и заводим. Пошла сразу же цифра 3, потом цифра 4. И цифра 5. Все, после этого выключаем зажигание. Когда 5 помигало там пару раз, зажигание выключаем. Все, вынимаем скрепку и ездим дальше. Вот и вся адаптация. Скутер мы починили.
работает он прекрасно. Никакого стука. Все супер. Что хочется сказать, самое главное. Скутер технологичный, вариатор передний, электронный. Скутер не терпит к себе безалаберного отношения. Любые действия, которые вы выполняете, обязательно должны сопровождаться адаптацией вариатора. Почему разбивает шпонку? Если ремень у вас в таком состоянии, как здесь, когда он весь изломлен, у вас вариатор имеет небольшой люфт. То есть ремень должен быть в хорошем состоянии, его нужно менять вовремя. Соответственно, следить за ним обязательно. Это пункт номер 1. Если вы залазите в вариатор по любой причине, вы должны произвести его адаптацию. Если адаптацию вы не произвели, у вас все умрет очень быстро в геометрической прогрессии. Всем спасибо, ставьте лайки, подписывайтесь. С вами был сервис Моторадо. Пока.